мать живет в Минске, и говорит: Леша, убери от нее паспорт, она влезет куда-нибудь, и от нас заберут квартиру в Минске. Поэтому паспорта у меня не было, я пошла с соседским паспортом изначально, пришла на встречу и сидела, слушала дальше. Обратно начали рисовать кружочки, я думала: господи, когда это все закончится? Когда все закончилось, ко мне подошли и сказали: Ирина, вы второй раз, давайте попробуем зарегистрироваться. И я такая гордая отвечаю, что я утру всем нос и покажу, что за баночки деньги не платят. С такой целью я зарегистрировалась. Я зарегистрировалась не сегодня, ясно, что через пару дней я забрала паспорт и зарегистрировалась. Первый каталог было 6%, второй каталог было 9%. Когда у меня было 6%, у меня все везде было ура, вау и шквал эмоций по одной той причине, что если работает первая ступенька, то будет работать и седьмая. Да, Александр, вы можете полистать слайды, я сейчас посмотрю, что там дальше идет. Вот это мои две девочки, моя семья, мужа вы видели. Да, и когда смотришь на своих детей, я не понимаю мам, которые говорят: у меня нет времени, потому что маленькие или большие дети. У меня все время только потому, что у меня дети. Поэтому я развиваюсь, поэтому я расту, поэтому я не хочу стоять на месте. И стоять я никогда не буду на месте по одной причине, что у меня есть дети. Я в ответе за свою семью, за своих детей. Знаете, как маленький... Александр, перекиньте дальше. Я как маленький волшебник в своей семье. Вот когда я смотрела сказки в детстве, то я всегда хотела иметь эту волшебную палочку. И вот эта волшебная палочка меня нашла, это компания Oriflame. И, Господи, я говорю каждый день спасибо Господу Богу, что Он мне дал мозги прийти в компанию Oriflame. Ты единственный автор всего, что с тобой происходит. Можно разукрасить свою жизнь в серость, а можно ее сделать яркой и красивой. И это все вы можете сделать сами. Когда я пришла в компанию Oriflame, увидела 6,9%, я поняла, насколько здорово, насколько классно, что эти ступеньки работают, что меня не обманули. А потом началось не все так красиво, да, Александр, переверните, что у нас там будет дальше. Потом началось не все так красиво, как казалось бы и как было. Младшая девочка у меня очень болезненная, младшая девочка у меня очень плаксивая. Сейчас выступала Гизель, когда я слушала ее выступление, я понимала, что моя история — это ничего вообще по отношению с историей Гизель. Вот я смотрела, и я поражалась ее вообще сила воли и всему, что только происходит с ней. Младшая девочка у меня очень была неспокойная, в 2 годика ей поставили перелом в позвоночнике, она так у меня неудачно упала. Представляете, когда ваш ребенок ходил, двигался, он не ходит, да? И благо, что в тот момент я была в компании Oriflame, и было намного проще поставить ее на ножки, потому что и на массаж мы записывались, потому что и нас брали везде, и было мне легко договориться, потому что где-то я научилась уже разговаривать и договариваться. Но в компанию Oriflame я пришла не за тем, чтобы поставить, наверное, ребенка на ноги в тот момент, а, наверное, еще по одной той причине, когда мне показали банкет директоров, я поняла, что я нигде никогда не была, и я не видела никогда ничего. Вы знаете, какая зарплата, такое и море. Вот так можно жить. Ясно, что картинка, она утрирует себя, но можно жить вот так, а можно жить очень красиво. Вот так я жить не хотела. От случая к случаю, от зарплаты к зарплате мне хотелось жить намного больше. Я понимала, что моя семья может жить намного лучше, намного, не знаю, как вам сказать, иметь больше, чем мы имеем. Александр, что у нас дальше? Директор, ну, можно оставить здесь. Будучи на 15%, раньше офисов не было, потому что Oriflame не работал в Республике Беларусь официально, все офисы были на квартире. И мой спонсор, огромная ему благодарность за терпение на первой стадии, потому что я такая Фома неверующая. Она очень часто приглашала к себе домой и показывала, как разлаживаются заказы, сколько много заказов, сколько много людей приходит, да? Когда я регистрировала людей, я не могла их оставить, мне хотелось точно так, как она, выдать всем заказы, показать, что они здесь есть, что люди заказывают, дать им поддержку, уверенность, что я всегда рядом. И каждый вечер я бегала помогать выдавать заказы. И ясно, что когда я выдавала заказы, я просила своих консультантов, чтобы они приходили не одни, а со своими знакомыми. Где там же я проводила какие-то встречи, показывала заказы, мы мазали, пробовали продукцию, также дальше регистрации. И вот в один прекрасный момент, представьте, когда дома больной ребенок, когда он не ходит, да, когда он все время еще плачет, она у меня была с первых дней очень неспокойная, когда он еще плачет, какой нормальный мужчина хочет сидеть дома с таким ребенком? И мой муж, да, вы видели по своей комплекции, он у меня такой не маленький муж, он такой хороший мужчина. Он встал на двери и говорит: Ирин, ты никуда не пойдешь, понимаешь? Говорит, хватит по вечерам мыться, краситься, уходить сколько можно. А я ему объясняю, что тогда бери ребенка, пойдем со мной, да, потому что по-другому я не могу, меня ждут люди. А он мне объясняет, а мы, значит, не люди и так далее. Он видел мое упорство, он знал прекрасно, что я уйду. Мы жили в пожарной части. Первый этаж — это были пожарные машины, второй этаж — это
было все начальство, кабинеты, а четвертый этаж это было общежитие. И он берет, вы знаете, от бессилия, наверное, от того, что он не может со мной справиться, он берет мою обувь и выбрасывает в окно. А выбрасывает в окно, и как раз окно мое выходило вот на плац такой, где было построение, где все ребята строились, где вы чистили, где выгонялись машины и так далее. И мне нужно было бежать по кругу. А в это время шел дождь. И я как босиком, второй обуви у меня не было запасной, я бегаю по кругу, одеваю обувь, ребята молодые смотрят в окно и говорят: Ир, что происходит? Ты же не можешь сказать, что муж выбросил в окно твою обувь. Ты ему отвечаешь, что Леш, ой, ребята, говорю, от детенка убегаю. А все знали, что ребенок был очень неспокойный. А у самой слезы льются, глаза полные, знаете, вот как по бабу. Вот тогда я шла и сама себе сказала, что ну подожди, блин, ты у меня деньги еще не раз попросишь. К чему я вам это рассказываю? Очень часто на сегодняшний момент я слышу, когда приходит молодежь, когда приходят люди моего возраста, когда приходят люди 18 плюс, они отвечают, что Ира, все хорошо, тебя муж поддерживает, он с тобой, он рядом, да, вы вместе. Ну, даже когда он был не рядом, никто же ведь не видел, насколько он был против, да. Хочется всем сказать только одно: покуда вы сами в себя не поверите, покуда вы сами не скажете, что это вообще возможно, что здесь есть деньги, что я добьюсь всего, я докажу вам всем, в первую очередь себе, я докажу, что я смогу. За вами никто не пойдет. Вас где-то, люди вас и родня ваша не поверят, и на них не нужно обижаться. Нужно понимать, что вы должны вначале доказать себе, насколько вы верны этому делу, насколько у вас горят глаза. Понимаете, когда мне говорят: у меня ведь нету статуса, у меня ведь нету таких денег, у меня нету таких фотографий, да, есть одно: блестящие глаза и ваша вера. Вот включите эти блестящие глаза и включите свою веру, у вас обязательно все получится. Когда я пришла домой, я не устроила скандал, потому что обувь лежала под дождем. Я никому ничего не доказывала, я просто сказала, что жить мы будем на самом деле лучше. В тот момент я же ведь не знала, что было у моего мужа внутри, да, он мне что-то буркнул и пошел, а он мне теперь и очень часто рассказывает, что Ира, я тогда понял, какой я был дурак, что если ты даже сейчас ушла, то я не должен себе мешать, потому что ты доказала, насколько для тебя это важно и насколько для тебя, тебе это нужно. Я в тот момент не понимал, зачем, но я понял, что я тебе мешать не должен, я должен себе помогать. Так вот, вам будут помогать тогда, когда вы на самом деле заслужите этого своим упорством, своей настойчивостью. И вот звание директора, оно было не за горами. Первый банкет директоров, он был в Киеве. Он был яркий, красивый. Александр, дальше переверните. В тот момент, когда я закрывала звание директора, у меня подо мной мой первый директор Елена Васильевна Петрова из города Рогачева, она закрывала тоже звание директора. То есть ей не хватило 2 каталога, чтобы попасть со мной вместе на банкет. Вот представьте, вы закрываете директора, и у вас сразу есть директор. Он сразу есть. Второго директора я растила 4 года. Я 4 года открывала звание золотого директора с разными людьми. Я закрыла звание только с 4-м человеком. Я каждый год открывала звание с новым человеком. Не бойтесь продвигаться медленно, бойтесь стоять на месте. Я благодарна всему, что в тот момент я просто не стояла на месте. Я делала дальше то, что делала. Знаете, когда сидишь на семинарах, когда сидишь на БМВ, когда сидишь на любой поздравительном мероприятии и поздравляют золотых директоров, у меня текли слезы по бабу, ты не хочешь плакать, а они просто льются. Почему? Почему люди растут, а я нет? И я вам отвечу всем, и мне кажется, где-то мы часто делаем эту ошибку даже сегодня и сейчас. Нас окружают люди, которых мы очень любим, которыми мы очень дорожим, без которых, нам кажется, мы не можем, да? И мы в них видим директоров. Мы понимаем, насколько им нужны деньги, мы понимаем, насколько они нуждаются в деньгах сегодня и сейчас, или нам кажется, что они могут быть директорами, и мы делаем 90% работы сами. А когда они открывают звание директора, и ты говоришь: смотри, здорово, супер, ты можешь идти дальше, он отвечает: это не мое. Я устала от людей, мне это не нравится, и мне это не нужно. Понимаете? Вот иногда не делайте за людей, Александр, переверните слайд. Делайте для людей, но не за людей. И вот, пожалуйста, 2 звания было не за горами, когда было осознание того, что за людей делать ничего нельзя. Нужно делать вместе с людьми. И вот очень хочется рассказать, как я открыла звание золотого директора. Ясно, что оно открывалось и открывалось. Мы уже держим, наверное, каталога 4 или 5 открытия звания золотого директора. И вместе с моим 3-м директором, мы дома у меня.
Осталось полчаса, вторая группа закрылась, все замечательно, мы подтвердили 4-й или 5-й каталог, уже звание свое подтверждаем, идем к закрытию хорошо. И я говорю, пойду посмотрю, что там творится. Я вхожу, смотрю, открываю, а моя младшая сестра живет в Минске. И на тот момент она работала не очень активно. Она отошла немножко от дела, устроилась на работу, и далеко она отошла. Но под ней была девушка, когда она ее зарекрутировала в моем городе. Вот это Марина Китаева, которая у меня была дома. Это мой 3-й директор. И я так вхожу и смотрю, что у моей Татьяны не хватает 600 баллов до старшего менеджера. А Марина выходит на 18%. Я, значит, так смотрю с округленными глазами, звоню быстро своей сестре, говорю, Танечка, тебе 600 баллов не хватает, ты открываешь звание директора. Как вы думаете, что она мне ответила? Она мне ответила, и что? Я смотрю на свою Марину, а моя Марина на автомате, мы понимаем, что нету времени, она берет, набивает 200 баллов и говорит, я зажмотила, не заказала продукцию, она как раз мне нужна. Да? И вот я на автомате доделываю все остальное. Самое интересное вышло из того, что продукция практически вся отсутствовала на складе. В тот момент мы набили по полной цене блейшер, туалетную воду мужскую. Этот блейшер через 3 месяца разошелся так, как будто у нас его не было, его просили еще больше. То есть, когда мы чего-то хотим, Вселенная дает нам еще больше. Да? И вот название, это Португалия, это первая страна, в которую я полетела за границу. Александр, можно перевернуть слайд? Первая страна, в которой я полетела за границу, и мне казалось, что вообще это невозможно. До этого, когда меня спрашивали, Ирина, вы любите путешествовать, да? Вот здесь рассказывали, как выводят на мечту. Меня, наверное, было очень сложно вывести на мечту, потому что гордости очень много. Я всегда отвечала, нет, я не люблю путешествовать и летать на самолетах по одной причине, что меня укачивает. Меня укачивает настолько сильно, что ни о каком путешествии я и думать не хочу. Но видели бы вы меня, как я шла по аэропорту? У меня мой нос, мне казался, дотрагивается потолка. Да? Вот такие вот моменты внутренние. Когда я слетала в Португалию, ясно, что я очень амбициозная, харизматичная, я всегда во внимании. Мне, конечно, зависло наше руководство. Подошли и сказали, Ирина, обязательно расскажите о своем первом путешествии, как вы слетали в Португалию, и выступите у нас, пожалуйста, выступите у нас на БМВ. И так получилось, что моя сестра по состоянию здоровья не пошла на БМВ, и билет я отдала своей старшей дочери. Вот сейчас на слайде моя старшая дочь вместе с мужем на выпускном. Это уже 4 года назад. И она пошла со мной на БМВ. Я говорю, Викочка, только, пожалуйста, не подходи близко. Она говорит, мамочка, я тебя буду снимать, мы покажем папу, как ты выступала. Да, я говорю, ты не стой, пожалуйста, близко, потому что я очень волнуюсь. Да? Это было мое первое огромное выступление сразу на 3000 человек. Пожалуйста, стой где-нибудь очень далеко, чтобы я тебя не видела. Ноги стояли на ширине плеч. Микрофон я держала 2 руками. Мне казалось, я его никогда не удержу. Что делал зал и что говорила я сейчас не вспомню, и я даже не знаю. Но я хочу сказать одно, что сама по себе я амбициозная, я очень веселая, меня видно за версту, я могу говорить очень много и очень быстро. А моя дочь, она большая противоположность меня. Она говорит 1 раз по делу и конкретно. От нее, чтобы увидеть эмоции, это я не знаю, что нужно сделать. И когда я спустилась в зал, она бежала с самого верха и кричала на весь зал. Мамочка, ты лучшая! Мама, ты такая молодец! Мама, ты когда выступала, они вставали и хлопали. Мама, ты говорила, а они хлопали. Мама, они и сейчас все стоят. Я не знаю, как для всех для вас, но для меня это самая большая гордость. Вот после этих слов я поняла, что я огромный пример буду, я большой пример для своей дочери. Мне хочется вам всем сказать, что вы лучшая мама, вы лучшие папы. Но мы лучшие, когда подаем кушать, когда я все время смеюсь, гладим, вставляем шнурки, да? Но ведь можно быть лучше с другой стороны. На сегодняшний день у моей дочери, она учится на 3-м курсе в университете в Минске. Мы когда приезжаем, живет у моей мамы, приезжаем, когда в гости их отправить, просто в Минск. В последнее время я как-то раньше не отдавалась отчетам, а сейчас мы приехали вот буквально недавно, да, мы тоже ездили на курс на Анталии, там выступали. И я, значит, смотрю и говорю, Викочка, у тебя все полки бабушкины и весь твой стол в наших фотографиях. А она смотрит на меня и говорит, мамочка, как я вами горжусь. Вот понимаете, станьте кумиром для своих детей, чтобы для них был кумир, там, я не знаю, не Элвис Пресли, не еще кто-нибудь, да, чтобы вы были кумиром для своих детей. Вот это для меня огромная гордость. На сегодняшний день она мне говорит, мама, я не знаю, что такое сдаваться. Даже когда я понимаю, что я ничего не знаю, я все равно не сдамся, потому что хоть что-то я знаю. Понимаете, дети учатся от нас не по словам, а по поступкам.
Для меня это огромная гордость, огромная честь, где мне не хочется никогда останавливаться. Когда я прилетела из Португалии, мой муж встречал меня из Минска, и такое было чувство, что мы заехали из Минска до Жлобина, это 230 километров за минуту. Мне не хватило времени рассказать ему все, при том, как я умею быстро говорить, что там происходило, что я видела, и как здорово вообще расти в компании Oriflame, быть в этой компании, и что 45-летие компании будет праздновать в Швеции на Золотой конференции. Он поворачивается и говорит: он не такой разговорчивый, как я. Ирина, ты должна быть обязательно в Швеции, мы все для этого сделаем. Я говорю: почему ты так говоришь? Он говорит: я так мечтал побывать в Швеции. Да? Я говорю: почему ты никогда об этом не рассказывал? Он говорит: у нас деньги были с тобой быть в Швеции, где чашка кофе может стоить $25, одна из развитых стран, та-та-та-та-та, и вот в таком духе, да? В 2012 году моему мужу исполнялось 40 лет, день рождения в августе, Золотая конференция тоже в августе. В очередной раз я горжусь собой, я горжусь своей семьей, горжусь своим мужем. Я подарила ему путевку в Швецию. И он отдыхал вместе со мной и праздновал свой день рождения в Швеции в замечательной компании. Это еще одно мое достижение вместе с моей семьей. Александр, переворачивайте дальше. Что у нас там дальше, чем мы можем поделиться? Хочешь добиться успеха в жизни, сделай настойчивость своим лучшим другом. Знаете, очень часто слышишь такие фразы, что успех, как хорошо, что есть успех, нужно стремиться к успеху. Нужно стремиться к успеху по одной той причине, что успех – это не цель, это путь. Пока мы идем к успеху, мы меняемся. И если вы будете настойчивы, если вы будете делать одно и то же постоянно, если вы выработаете свою систему, свою, не меняя ее молниеносно, когда вы что-то слышите. Вот сейчас я вам в конце дам конкретные методы, как мы работаем, как мы рекрутируем. Да? Когда вы это слышите, не меняйте свои методы с голову на голову, да? Сверху вот так вот, не переворачивайте все. Возьмите самое главное, чего сейчас вам не хватает. Вот тогда у вас все получится обязательно. Александр, следующий слайд. Сейчас мы посмотрим, что у нас дальше. Когда я прилетела из Португалии, в Португалии меня поздравляли сразу с золотым и со старшим золотым. Я прилетела из Португалии, буквально через 4 каталога я открыла звание сапфирового директора. Звание сапфирового директора я закрывала со 2-го раза. Я не попала в Париж, потому что провалилась, я упала на 0 групп. Но звание сапфирового директора я закрыла с 5 группами. Александр, дальше переворачивайте. На самом деле огромный успех, это шикарное поздравление, а самое главное, мы обратно праздновали мужа день рождения, но уже на лайнере. Да, вот на сегодняшний день мой муж свой день рождения практически всегда празднует на золотых конференциях. Насколько это здорово. Да, вот иногда вдумайтесь, как многие из вас или из вашего окружения людей празднуют. Да, на сегодняшний день есть очень хорошая фраза. Да, все говорят: кризис кругом. Вы можете сказать, позвонить людям и говорить: мы приглашаем на сегодняшний день, моя команда, моя структура, мы убираем практически дисконт, мы приглашаем людей только на деньги, только на бизнес. Очень хорошая фраза. Позвоните и скажите: привет, кризис прочувствовал. Если да, тогда у меня к тебе есть предложение. Очень хорошо еще срабатывает то, как можно спросить у людей: ты хочешь быть богатым, ты хочешь быть успешным, у тебя есть мечта? Если она есть, если в окружении люди, которые тебе помогут реализовать твою мечту. Если нет, тогда пойдем со мной, поехали со мной на БМВ, пошли со мной на семинар, пошли со мной туда-туда, там есть уйма успешных людей, которые покажут и расскажут тебе, как можно зарабатывать деньги. Да, вот на сегодняшний день на нас с мужем приходят люди, которые хотят посмотреть. Мне нравится, когда приходят на офис и говорят: да, я слышала, здесь есть Комарова какая-то, да, вот все на нее работают, а ты ходишь и говоришь: ну да, наверное, есть, садитесь, я вам расскажу, как можно работать. Когда все показываешь, рассказываешь, не смотрят на себя, говорят: это вы, что ли, Комарова? Да, вот так вот здорово работать, когда люди не знают, кто вы, но молва идет о вас. То есть потому что вы стремитесь к своему результату, потому что вы не хотите ничего яркого пропустить из жизни. Переворачивайте, Александр, что у нас там дальше, мне будет легче идти дальше с вами. У людей нет терпения построить бизнес за 3 года, но есть терпение ходить на работу 30 лет. И вот когда мне говорят: блин, Ира, вы сектантша, это же секта, это же так затянуло. Скажите, где секта? Компания Oriflame или этот завод, это проходная? Вдумайтесь только, 30 лет ради чего? Я от мужа, от своего отца услышала слова благодарности только тогда и восхищения, когда он ушел на пенсию. У меня отец, в Беларуси все знают, что у нас миллионы, да, мы такая миллионная страна, зарабатывал, ну, чтобы вы понимали, если 12 миллионов, то, грубо говоря, это примерно, ну, плюс-минус, наверное, долларов, ну, около 1000, может, на то время, да, зарплаты.
горжусь. Я все время думал, что нужен вот этот соцпакет, трудовая книжка, потому что это отпуск, потому что, глядишь, на очередь поставят, да? А тебе он не нужен. Я так тобой горжусь, что ты всего добилась и нас никого не слушала. Поэтому вот задумайтесь, иногда можно топтаться на месте, а можно оставить хороший след в своей жизни, да? Что вы передадите детям по наследству. На сегодняшний день очень часто видишь, как многие директора золотые, бриллиантовые проседают, теряются группы, да, и многие переживают от того, что группа ушла. Знаете, в нашей жизни все люди, наша жизнь это театр, и все люди в нем актеры, и каждый играет свою роль. Есть люди, которые пришли, получили $1000, получили 20 миллионов, да, они, ну, как бы правильно сказать, они прикоснулись к деньгам, к свободе, и вернулись назад там, где они были. Они поиграли в свою роль и ушли туда, откуда пришли. Поймите одно, они не прошли проверку крепости, не прошли проверку стойкости вот в это время. Они ушли не от вас, не от нас с вами. Они ушли от той жизни, которую могли подарить своим детям. Они ушли назад на завод. Что они подарят своим детям? Если кому-то сейчас тяжело, если кто-то сейчас зарегистрировался на форум и думает, блин, ну хоть что-нибудь услышу, да, вот увижу, прям волшебное скажет что-то. Да нет ничего волшебного, есть волшебное только одно. У вас есть дети, и вы можете сегодня работать 2-3 года, поработать очень активно в ритме жизни, где через 3-4 года вы оставите своим детям замечательный бизнес. И если вы сделали один раз звание директора, если вы вырастили хотя бы одного директора, то вы знаете, как это делается. Александр, верните стать. И вы делаете, продвигаетесь дальше, не стойте на месте, станьте хозяином своей жизни, возьмите свою жизнь в свои руки. Не отдавайте свою жизнь окружающим. Александр, переворачивайте. Не думайте о том, что где и когда про вас скажут. Про нас говорили, говорят и будут говорить, и это же здорово. Как вы празднуете свое день рождения, как вы празднуете день рождения своих детей. Я не знаю, как для вас, для меня это очень важно. Раньше мы праздновали в кругу своей семьи. Иногда мы просто не праздновали, говорили, что, ну, блин, это же не юбилей, зачем и так далее, да? А ведь стыдно признаться, что нет тех денег, нет того дохода, чтобы отпраздновать так, как ты хочешь. И вот приезжаешь домой и говоришь, муж, представляешь, там выступали, они плавали с дельфином, а я вообще в жизни люблю все. Я люблю птичек, уточек, я не прохожу мимо никогда никакого пруда, где плавают утки. Мне надо найти хлеб все время бросать и так далее. Все, что я вижу животным, живым, мне все интересно. И я услышала, что люди плавают с дельфинами. Приехала и рассказываю, ты представляешь, плавать с дельфинами здорово, было так на день рождения взять и отплавать с дельфинами. А что тут до Минска проехать 3 часа, да? И только того, мое день рождения, с утра муж говорит, ничего не планируй, мы уезжаем в Минск праздновать день рождения. Собрали детей и так далее. Ну, значит, они собирают сумки, вообще не понимают, что они делают, но делают и делают, бегают и бегают, ну и ладно. Едем сразу в зоопарк. А в зоопарке в Минске построен очень красивый сейчас дельфинарий. А моя сестра живет тоже в Минске с мужем, с племянниками, они все бегут, представляете, зоопарк, выходной день, а я родилась 2 мая. На 2 мая всегда праздник, всегда выходные, да, всегда везде очереди, все стоят в очередях, не пробиться никуда, не пробиться в зоопарк, они уже купили билеты, они стоят с цветами, кричат, сестра, поздравляю, машут этими цветами, племянники бегут так здорово, я думаю, блин, так классно, в кругу семьи, сейчас на полянке сядем в зоопарке, и ведут меня в дельфинарий. И говорят, ну давай, переодевайся, твоя мечта сбылась. Это на самом деле так здорово, вы себе не можете представить. Дельфины настолько добрые, они настолько дружеские. Они этими своими лапочками, плавничками, они тебя обнимают, они с тобой разговаривают, они вот все твои. Вот сейчас там виден мальчик, да, ну, тренер, который дрессирует этих дельфинов, он был поражен, он говорит, я никогда не видел такой реакции. Мы с ним целовались с этим дельфином, мы с ним плавали, нужно было плавать 5 минут, я плавала 8. Я говорю, можно еще? Он говорит, еще давай, я не видел такой реакции своего дельфина. И вот возле меня было 5 дельфинов, и все 5 дельфинов кружились одновременно все время, они уходили от тех людей, которые там плавали, и подплывали ко мне. Вот какие эмоции, какое впечатление я бы получила без денег? Да нет, я бы их не получила, потому что многие люди не отправляют детей отдыхать по одной той причине, что они миксер взяли в кредит. Вдумайтесь только в это. Они не могут плавать с дельфинами, потому что, я не знаю, они колготки купили в кредит. Понимаете? Вот вдумайтесь, как можно жить, о чем можно мечтать. Если сейчас вы мечтаете о чем-то таком необыкновенном, чего в вашей жизни никогда не было, запишите, пожалуйста, это. Расскажите это своей семье, у вас обязательно это получится. Александр, переворачиваем слайд, что-то стандарт, значит, про дельфинов будем очень долго мы
определиться. Росток не задается вопросом, растут ли другие ростки и как именно. Он просто растет, так и ты расти. Не оглядывайся на тех, кто расти не хочет, просто расти. Вот мне очень хочется сейчас рассказать про свою команду, про своих директоров, о чем они мечтали, как они шли к этому званию, да, как они закрывали звание. И этот год не из лучших был закрыть звание бриллиантового директора, поверьте вы мне. И я знаю, что многие из вас это понимают. Мой первый директор – это учитель-дефектолог с 2 высшими образованиями. Она работала с детками больными. Елена Васильевна Петрова. Она такая умничка. Она всегда мечтала о своей квартире. Когда она закрыла звание директора, она построила квартиру в Рогачеве. Она открыла свой красивый офис. На сегодняшний день развивается, растет. И она никогда не уйдет из компании Oriflame по одной той причине, что она желает своим детям красивую жизнь, что она мечтает о своих детях, хотя чтобы у них была другая жизнь. Ее мечта сбылась. Второй мой директор – это... слушайте, столько энергетики, забываю прям про директоров. Светлана Масеня, харизматичная, умничка, стройная девушка, работала на БМЗ. Если слышали, на Жлобине есть завод БМЗ. Она работала в сталеплавильном цеху. Просто вдумайтесь, как она работала. Она работала день-ночь, двое дома. Она работала в цеху, в котором есть такой большой-большой чан, как я понимаю, да, и там вот такая вот жижа горящая, там температура, сваришься за секунды и не заметишь как. Ты не можешь уснуть ни на минуту ночью, потому что эта лава, она все время работает и бурлит. Тебе нужно всегда быть в рабочем состоянии. Так вот, она на работу уходила из офиса после встреч. А с работы она бежала на офис, чтобы провести 1-2 встречи, и дальше бежала домой поспать несколько часов, чтобы обратно прийти на встречу. Потому что у нее была мечта. Она хотела уволиться со своей работы, потому что здоровье оставляло там уйму. На нашем заводе вся таблица Менделеева, и она всегда оседает внутри нас. Она осуществила свою мечту, она закрыла звание директора, она уволилась с работы, весь завод ей крутил у виска по одной той причине, что в Oriflame она зарабатывала, к примеру, $500, а на заводе она имела $800. На сегодняшний день она имеет примерно $700, а на заводе не имеют и 200 нормальных долларов. Просто вдумайтесь, иногда рискните и не бойтесь. Вот таких людей, когда ищешь, тогда не плачешь, почему ты не закрываешь звание, а ты понимаешь, что ты растешь по одной той причине, что находишь людей, которые готовы расти сегодня и сейчас с тобой. Третий мой директор – Китаева Марина. Сегодня выступала Гизель, и она рассказывала, у нее 3 деток, было ради чего жить. Марина закрывала звание ради одного, на 3 деток растит одна. Данность так получилось, что муж объелся груш, как она говорит, и она осталась с детками одна. Старшему 10 лет, младший, средний 7, и самому маленькому 2 годика. И все это время она ни разу не задумалась бросить Oriflame. И все это время у нее была одна мечта. И я закрою звание директора и куплю себе компьютер, потому что не на чем работать. Сейчас не могу позволить, потому что детки маленькие, нужно им больше. Знаете, когда она закрыла звание директора, куда она потратила свои деньги? Я когда про нее рассказываю, я все время плачу. Она все свои деньги потратила на деток. Она сказала, что компьютер я куплю и так за свою зарплату. Она деток возила в цирк. А в цирк нужно ехать в другой город. Она деток возила на поезде, потому что до этого они не знали, что такое кататься на поезде. Они ходили в кафе, они ходили в парки, они тратили все деньги. Говорит, боже, какое я получила наслаждение, просто тратя свои деньги на своих детей. Где можно заработать так деньги и не бояться тратить их сегодня, потому что завтра зарплата может быть меньше. Вы знаете, на сегодняшний день я часто слышу от людей, что... Ира, у меня нет времени по одной той причине, я боюсь потерять свою работу, ведь устроиться очень тяжело. А вот вас всех сегодня, вас там столько много, я хочу поздравить только с одним. Работайте, у вас есть работа, у вас есть компания Oriflame, где у вас не уволят, где у вас, я не знаю, не накажут, вы можете наказать и уволить себя только сами. Где вас не лишат висите, где вам не урежут зарплату, где вас не отпустят в отпуск, у вас все это будет, у вас будет свобода, если у вас будет ваш результат. Я вас поздравляю с этим, я вас поздравляю, что у вас есть работа, просто берите и работайте. 4-й мой директор – это Мороз Ольга, бухгалтер в МЧС. Мы с ней познакомились через Одноклассники, да, это моя самая любимая сеть, где я только нахожусь, в других соцсетях я есть, но я их ни черта не понимаю. Она работала вместе с моим мужем, написала под фотографию мужа, какие классные детки и так далее. Я ей что-то ответила, мы списались, я написала, Ольга, у меня к вам есть предложение, я могу к вам приехать и рассказать.
Я, наверное, к ней подъехала через пару недель, она спустилась ко мне в машину, я не пошла к ней дома, я ей показала бизнес-компанию Reflame. Прошло время, она мне рассказывала: Ира, я тебя так боялась, и когда тебя видела, ты ходила с каталогами еще до того, как мы познакомились, я думала: господи, хоть бы она только ко мне не подошла. Это человек, который, будучи в декретном отпуске, все время говорил: болеет ребенок или не болеет, или я с ним сижу, или муж с ним сидит, лучше, хуже не будет, да, а здесь есть рост. Это человек, который не дал мне сдаться в тот момент, наверное, вот я все время учу их не сдаваться, я учу их идти вперед, я их учу идти даже вперед тогда, когда им, наверное, некомфортно и не хочется, и где-то им дискомфорт полный, а я говорю: ты что, нужно, ты потом будешь радоваться, у тебя впереди будет банкет, у тебя впереди будет уйма красивых впечатлений, да, где вот эти трудности, они будут не видны, ведь трудности, они временны, а триумф, он вечен, то, к чему ты придешь, ты будешь пересматривать фотографии. И вот когда мы закрывали звание бриллиантового директора, был момент, что мне казалось: все, мы не вытянем группы, что все настолько сложно, все настолько плохо. А она мне звонит и кричит в трубку, она реально кричит: Ира, у нас еще 2 часа. Ира, о чем ты сейчас говоришь? Ира, вперед работать. Мы закрылись просто на лифте. Мы закрылись только потому, что вокруг меня есть люди, которые не дают мне сдаваться, которые идут в свои мечты. Она мечтала купить новую машину, закрыв звание директора. Она подарила, наверное, мужу машину. У них очень замечательная, красивая машина. Я в марках как-то не очень понимаю, не совру вам какая, но она у них классная. Следующий мой директор — это Корышева Елена. Эта женщина как моя мама. Она и возраста моей мамы. Но рядом с ней ты чувствуешь себя, наверное, еще большей девчонкой, потому что за ней невозможно успеть. Мы ходили, если вы знаете, есть такое спортивное занятие тайбо, да? И где пропрыгал я 15 минут, я упала, мне казалось, я уже сейчас не встану, и все упали. Я поворачиваю голову, а моя Елена прыгает дальше. Я встаю, начинаю прыгать, потому что я вижу, что вокруг меня люди прыгают. Полчаса прошло, мне казалось, я вообще не встану. Когда ровно час прошел, я уже кричала: все, прошел час, моя Елена дальше прыгала и перебежала дорогу и побежала дальше. Понимаете, это человек, который мне говорит: Ирина, мне некогда сидеть на месте по одной этой причине, что мне уже 60, а моему ребенку 14. Кто его будет поднимать, кроме меня? У меня есть цель. Поэтому, если у вас нет цели, знаете, я все время смеюсь, родите сейчас, чтобы она была. Дети, наверное, очень сильная мотивация в этой жизни. Следующий мой директор — это Елена Ганя. Это девушка с высшим образованием, работала в области металлургии, знает иностранный язык, умнейший человек, и она всегда мечтала путешествовать. Она пришла ко мне в команду, по-моему, с 3-го раза, и она пришла только потому, что я полетела в Португалию. Она говорит: Ира, как так? Я работаю, зарабатываю деньги, и эти деньги я трачу на свой отдых. Ты работаешь, зарабатываешь деньги, а отдых у тебя бесплатный. Вот только по этой причине она закрыла звание директора, под ней муж закрыл звание директора, он ездил в Египет, сейчас была ее конференция для менеджеров, про нее Гузель тоже говорила. Вот от моей команды ездило 10 человек на эту конференцию, да, я очень ими горжусь, это лучшая конференция, наверное, среди всех конференций, потому что было столько много моих людей, это так круто, это так здорово. И 7-й мой директор — это моя дочь. Скажу вам честно, стала расти дочь, наверное, 80% я и только 20% ее. Она научилась собирать заказы, иногда дает мне телефоны, в которых я знаю, люди знают, что будет звонить мама, успешная, она будет говорить про Reflame. Вот в этом ее заслуга. Вот я вам так вкратце рассказала о мечтах моих директоров. Александр, переверните дальше, что у нас дальше идет. Не тратьте время зря. Для успеха не нужно быть умнее других, нужно просто быть на день быстрее большинства. Нужно просто брать и делать, нужно просто работать. Когда вы работаете, если даже вам сейчас тяжело и вы упали, если даже сейчас где-то не все вам так комфортно, как было раньше, знаете, дойдя до 4-го дна, нужно оттолкнуться посильнее и подняться еще быстрее. Вот и все, что нужно сделать. Сменить фокус просто с дисконта на деньги. Компания Reflame — это не компания нищих, это компания больших возможностей. Вот это нужно на сегодняшний день понимать, что нужно работать плечо к плечу, голова к голове, результат к результату. Вот тогда будет все замечательно. Я благодарна, что сейчас командой мы с моей работаем только так, потому что мы работаем для того, чтобы вся моя команда была топовая. Мне очень важно, чтобы все мои директора были как минимум бриллиантовые директора. Вот на этот результат мы и работаем. Александр, переверните, что у нас дальше.
В бизнесе, как в спорте, нельзя останавливаться. Сейчас я с вами, то есть я вам вкратце рассказала свою историю, чтобы вы имели представление, что я из себя представляю, как я шла к своим званиям, и что представляет из себя моя команда. Я ас как в холодном, так и в теплом рынке. Я могу работать там и там. И мне очень важно показать своим людям, что есть как один метод работы, так и другой. Мне очень важно показать все методы работы, чтобы он мог выбрать тот метод, в котором ему более комфортно. Но я вам скажу честно, я ненавижу холодный рынок. Я люблю только теплый рынок. Но про холодный вам сейчас расскажу. Воздушные шарики, красота в каждый дом, тестирование ароматов и контактирование. Что такое воздушные шарики? На воздушные шарики я не выхожу одна, и моя команда не выходит одна. Я работаю только с первой линией, с воздушными шариками. Надаете воздушные шарики, украшайте любое дерево, любую остановку, любую площадку возле детского сада. Очень хорошо в то время, когда мамочки забирают деток из детского сада, и все детки тянутся за шариком. Вы меняете шарик на заполненную анкету. И поверьте вы мне, дети так пищат из этих шариков, что мамочки заполнят все, что угодно. А вы не скрываете, что это компания Oriflame. Вы ставите вопросы, те, которые вам нужны, и они на них отвечают. Можно еще делать один момент, прозванивать телефон, тот ли они дали телефон. Да, вам это что бывает, и иногда врут. Как бы я думаю, вам идея сейчас понятна с воздушными шариками. С воздушными шариками также можно выходить просто на детские площадки летом. Когда играют детки с воздушными шариками, можно выходить в парк. Вот я знаю, что моя параллельная команда, Светлана Моисеевна, директор Алена Медведь, они выходили в парк с воздушными шариками, с каталогами, раздавали каталоги, анкетировали, раздавали деткам шарики. Мне к примеру, вот там, наверное, с 11 до часа, в то время, когда детки играют на улице вместе с мамкой. Что такое красота в каждый дом? Скажу вам честно, что это, наверное, так не очень приятно. Я это позаимствовала у Елены Мадрощенки. Я у них выступала в Воронеже, они мне подарили книгу, и когда мы читали, я вообще не могла понять, неужели это работает. Мне было очень важно выйти с моими людьми и проверить, насколько это работает. Я взяла одного своего менеджера, говорю: Оля, пойдем, да? Она все говорила, методы ей все не нравятся, я говорю, я сейчас покажу новый метод. Ну, с одним условием. Ты говоришь все сама, она книгу читает. Она прочитала книгу, я буду просто рядом. Звонишь в дверь и говоришь: мы поднялись на 9-й этаж, чтобы спускались дальше вниз, все каталоги были подписаны, кто дает каталог, номер телефона, какой курс, да, и у нас был такой большой бланк, планшет, на котором было написано номер дома, этаж, квартира, кто открывает и что говорит, да, чтобы было все. И вот мы стояли минут, наверное, 10, и она все мучилась, как нажать и позвонить в дверь. В конечном этапе я набрала, позвонила сама в дверь и думаю, если она убежит, значит, доведу эту комнату уже в квартиру до конца и потом уйду. Если она останется, значит, замечательно работаем дальше. Я звоню в дверь, она смотрит на меня и стоит. Открывается дверь. Там девушка, она говорит: здравствуйте, мы вот как-то так, я быстро беру свои руки, говорю: здравствуйте, компания Oriflame, красота в каждый дом, нам очень важно ваше мнение, мы вам даем каталог, пожалуйста, полистайте, и скажите, когда за ним удобно прийти, забрать назад. Мне отвечают: вы что, не нужно у нас на работе? Я говорю: все бы хорошо, но внутри есть анкета, и нам нужно ее отработать. Внутри каталога цепляете анкету на степлер, в котором обычные ваши стандартные вопросы, да, которая вам ближе всего, там с продукцией связано, с бизнесом связано, со спам-кодом связано, все, что люди хотят получить. Вот, то есть у нас сейчас красота в каждый дом, очень важно мнение всего города, как социологический опрос, поэтому очень важно, чтобы вы ответили. Да, и вот если вы видите, что человек начинает нормально, дальше адекватно реагировать, тогда мы спрашиваем: а как вас зовут? Да, давайте ваш номер телефона. Телефон нужен для того, чтобы с вами созвониться, в удобное для вас время забрать. Мало ли вас не будет дома в этот момент, или у вас изменятся планы. Вообще, когда удобно забрать? Там говорят: завтра после 5 я дома. Замечательно. Но прежде чем идти, я вам наберу, уточню, чтобы вы были дома. А вы вообще любите продукцию Oriflame? Вы заказываете где-то? И вот здесь вот мы делаем 2-минутную экскурсию по каталогу, показываем самые яркие продукты. Вот таким методом у нас была регистрация, таким методом Ольга наработала себе очень много клиентов. Красота в каждый дом мы ходим уже, когда начинаются морозы, холодно, слякоть, вот тогда по вечерам мы ходим по хатам, как я смеюсь. Тестирование ароматов – это еще один метод, где мы выходим с каталогами. У нас есть каталог, блокнот, ручка и 2 аромата в руках. Один аромат мы всегда пустим на правую руку, другой на левую, то есть их никогда не путаем, тогда срабатывает очень легко. Останавливаем и говорим: здравствуйте, тестирование ароматов, нам очень важно ваше мнение, не по поводу того, понравится вам запах или нет, а нам очень важно по стойкости, насколько они стойки. Да, давайте мы просканем на 2 ручки. Пырскаем аромат, а потом, вы же человека не отпускаете, вам же важно узнать его мнение, поэтому мы говорим, что вам не нужен ваш номер телефона для того, чтобы я с вами вечером созвонилась и спросила, как открылся аромат, услышали вы все нотки, и вообще, как они вам по стойкости нравятся или нет, да? Человек оставляет номер телефона, если он стоит и говорит: блин, так вкусно, я всегда заказываю, мне очень нравятся ваши ароматы, я могу прямо здесь провести уже дисконт. Я могу сказать, что в компании Oriflame есть 3 возможности. Первая
ничего не обязаны, где вы можете сами у себя покупать, приобретать, листать и заказывать эту продукцию. Все оплачивается по интернету, тра-та-та, то есть и человек уже уходит с информацией, мне нужно только позвонить и взять данные по телефону, то есть ясно, с тестированием ароматов. Сейчас у нас с командой задумка выйти и сделать весь город во власти ароматов, да, вот мы хотим все выйти в куртках, чтобы все нас видели, что это Oriflame, чтобы было чувство, что весь наш Жлобин полностью это один Oriflame сплошной, и выйти с ароматами, чтобы весь город пах только нашими ароматами, но мы еще так не выходили, вот делюсь с вами первой наработкой, с которой, я думаю, в ближайшее время мы выйдем. Контактирование это лично мое, я не знаю, может меня кто-то повторить или не может, но здесь нет ничего сложного. Я не прихожу домой, если у меня нету 3 контакта. Мне очень важно, чтобы всегда было 3 контакта. Что такое 3 контакта? Я беру номера телефонов у людей, которые не имеют представления вообще, для чего я беру телефоны. Я вам расскажу один случай, он самый простой, легко рассказывать. Приходите в магазин и что-нибудь покупаете. Я остановилась около винограда, мне понравилась женщина, которая стоит около винограда, и я стала там перебирать себе виноград. Ну, а с другой стороны, не проще съесть винограда. И она поднимает ветку винограда, она кажет и говорит, возьмите, вот это такая красивая. Я говорю, ой, вы так разбираетесь в винограде? Она говорит, ну что тут разбираться? Те зеленые, этот желтый. Я говорю, правда, супер, как вас зовут? Она говорит, Лидия. Я говорю, Лидия, замечательно. У меня всегда в сумке лежит блокнот и ручка прицеплена. Я говорю, Лидия, мне ваш нужен номер телефона, я люблю на таких вот отзывчивых людей, я обязательно вас приглашу и отблагодарю. Она говорит, а куда? Я говорю, ну я сейчас же покупаю виноград, да, пришла в магазин, поэтому я вам потом все расскажу. Она мне диктует номер телефона, пожалуйста, приглашайте людей на спа, приглашайте на людей за уход за руками, приглашайте людей за деньгами, приглашайте за дисконтом, куда вам лучше, куда вам выгоднее. Да? Еще у нас был такой момент, на сегодняшний момент муж мне очень сильно помогает. После того, когда он выбросил обувь и понял, что это не сработает, он мне начал очень активно помогать, и мы развозили все заказы по регионам, по нашим, потому что офис был только в Шлопине, а по деревням его не было, мы каждые 2 дня это все развозили. На тот мне момент казалось, что мы ничего не делаем такого сверхъестественного. Я сейчас смеюсь и говорю, Леша, за что мы заправляли машину, когда не было чего есть, да? Ну, то есть, вот иногда не бойтесь вложить чуть больше, чем у вас есть, чтобы получить чуть больше, чем вы имеете. И вот сейчас я говорю, Леш, мне так нравится та женщина, блин, иди ее как-нибудь зацепи в магазине, да, и вот он проходит мимо, ее цепляет, говорит, ой, извините, пожалуйста, у нее сумка выпала, а я сзади говорю, она ничего улыбается мило, я говорю, боже, какие вы молодцы, сейчас все такие злые, все такие нервные, а вы улыбаетесь, а как вас зовут? Она говорит, Марина, я говорю, замечательно, Марина, номер телефона давайте, я вас отблагодарю за вашу доброту, своей добротой. То есть не вопрос, подберите контактирование где угодно. Сидит на кассе девушка, обслуживает вас хорошо, она улыбается, возьмите у нее телефон, скажите, что у вас для нее есть предложение, но сейчас вы о нем не можете говорить. Я покупаю пиццу у нас в пиццерии, там девушка Мария, я говорю, Мария, здравствуйте, в очередной раз покупаю у вас пиццу, и никак вас не отблагодарю, дайте мне ваш номер телефона. Она говорит, а зачем? И обратно говорит, что сейчас я покупаю пиццу, потом я вас приглашу, вы все узнаете. И вот был один такой момент, я пришла в Миловицу, это у нас белорусское наше нижнее белье, очень хорошее, и тоже покупала, и девушка очень хорошо мне помогала выбирать, как-то так консультацию давала. Я говорю, боже, как мне нужны такие люди в моем бизнесе, да, а у них же у всех бейджики, не помню, как зовут, я не звонила. Я говорю, дайте мне, пожалуйста, ваш номер телефона. Она поднимает голову и говорит, а вы в какой компании работаете? Она говорит, а что за сетевая компания? У меня первая была реакция, я говорю, а вы в какой работаете? То есть если человек настолько четко сразу говорит, в какой компании вы работаете, ясно, что в какой-то работает она. Она ответила, что она работала в ТНД. На данный момент она ушла, там тра-та-та, я говорю, замечательно, почему ушли? Ну вот спонсор ушел, и я как-то ушла. И вы знаете, я поймала себя на мысли, что я никогда не предам своих людей, наверное, даже когда мне было очень тяжело, я не могла уйти по одной той причине, что меня окружали люди, которым я пообещала. Я сказала, что вы знаете, если вы ко мне придете на встречу, то я никогда не уйду из этого бизнеса, и вы всегда можете на меня положиться, и я всегда буду рядом, но в том случае, если вы будете рядом. Вот не знаю почему, я ей не набрала. Да, переворачиваем слайд. Вот это, что касается холодного рынка, как мы работаем. Теплый рынок – это приглашение на нулевую встречу, то есть на нулевую информацию. И плюс мы проводим очень много мероприятий командных. Да? Что такое приглашение на нулевую информацию? Когда ко мне приходит человек, я показываю бизнес, я показываю все возможности, я показываю все ступеньки, я показываю, чего он может достичь сегодня и сейчас в этой компании, поработав активно. И он мне говорит, да, мы тут же пишем, все знают, список знакомых. Все начинается со списка знакомых. В компании Oriflame есть 3 вложения. Первое вложение – это список знакомых. Второе вложение – это ваше все свободное время. И третье вложение – это обучение. Без обучения вы не будете знать продукцию. Без обучения вы не будете знать все наши ступеньки. Без обучения вы не будете знать бизнес. Вы ничего не будете знать без обучения. Без обучения вы не научитесь продавать. Знаете, на первых встречах я говорю, что продажи
неважно в этом бизнесе. Самое главное, напишите список знакомых и начните пользоваться сами этой продукцией, да? Научите пользоваться всю свою семью, научите мыться свою семью в этой компании, да, и этой продукции, и ваши баллы у вас будут. Начните пить wellness, ведь ваше здоровье стоит только ваших усилий, только вы решаете, насколько вы будете сегодня и сейчас здоровы. И вот когда это все рассказываешь, да, нужно понимать, что продажи очень важны, даже когда мы так говорим, потому что без продаж вы не научитесь продавать этот бизнес, без продаж вы не научитесь продавать своего спонсора, без продаж я бы никогда не продала своего мужа так. На сегодняшний день он вошел в бриллиантовую команду, как будто он и был все это время, его все видели. Он-то и был все это время, только он был рядом со мной, да. Все бриллиантовые директора и все окружение его принимает так, как будто вот он проводил все мероприятия. Когда он вышел на сцену, вот сейчас минутку отойду и расскажу, когда мы закрыли звание бриллиантового директора, почему я его вписала в номер, он все время ругался со мной, говорил, это твой бизнес, и ты на него потратила больше времени, чем я. А я ему всегда объясняла, насколько ты был рядом, насколько ты помогала, насколько ты поддерживал. Я не могла представить, как я буду идти по красной дорожке, а он будет стоять и махать мне сбоку, да, поэтому я его вписала. Когда я его вписала в номер, нам нужно было сразу же выступать, да, вот так получилось, что не прошло и недели, он еще не осознал того, что было, и нужно было выходить на сцену. И мы готовили выступление, я говорила, Леш, ты выйдешь тогда? Ну, поздоровайся, скажешь там, все здорово, все классно, и передашь мне слово, поцелуй, скажешь, как ты меня любишь, да, как ты мной дорожишь, и иди садись в зал. И мы так смеялись. Когда мой муж вышел на сцену, он выступил так, что на сегодняшний день все говорят, блин, мы так помним выступление вашего мужа, и все к нему относятся так, как будто он всю жизнь строит. А на завтра был банкет директоров. Когда мы вышли на банкете директоров, я сказала хорошую очень фразу, я услышала, знаете что, очень часто люди на бизнес-встречах говорят, что ваш бизнес несерьезный. Вот если еще кто-то здесь думает, что где-то этот бизнес несерьезный, или вы не знаете, чем возразить, я всегда возражаю одним. Этот несерьезный бизнес кормит мою семью. Этот несерьезный бизнес построил мне дом. Этот несерьезный бизнес учит моего ребенка в университете, где в год мы платим около $2000. Этот несерьезный бизнес, у мужа гараж больше, чем наш дом, в 2 этажа. Вот это все несерьезный бизнес. И когда после моих таких слов он смотрит на меня, моргает, а у нас Дудинский был ведущим, он смотрит и говорит, вам, наверное, уже нечего и сказать. Он берет в руки микрофон и говорит, с этой женщиной я могу рядом только любить ее и петь. И на все он запел «Седую ночь». Вот как Бог, так и запел. Понимаете? Поэтому мы настолько друг друга продали вместе с ним, что можно идти и работать дальше уже просто вот без слов. Поэтому научитесь продавать и учитесь людей своих продавать. Приглашаем людей на любую информацию. Первая возможность – это, конечно, список знакомых после того, как он согласился. Как мы приглашаем на нулевую информацию? Я всегда звоню, говорю, Маша, привет, узнала, да? Не занято, все знаете, да? Психологические эти методы, подходы, мало ли чем они занимаются в этот момент. Не занята сейчас? Нет, не занята, да? Значит, у меня к тебе есть предложение, я очень занята, долго говорить не могу, мне нужно с тобой встретиться, когда ты можешь? И вот здесь вы уже встречаетесь с ними, назначаете встречу, выбор без выбора, завтра, послезавтра, на этой неделе, на то и до обеда. После обеда, что ты, Ирина, хотела? Да ничего я не хотела, мне нужно с тобой встретиться. Вообще это не телефонный разговор. Хочешь завалить дело, позвони по телефону. Я всегда так отвечаю. Поэтому говори, когда мы встречаемся. Мне важно твое мнение и так далее. Когда приходит человек на встречу, я показала весь бизнес. После этого я говорю, тебе интересно? Если мне говорят, да, Ирина, мне это интересно, я тут же говорю, пиши список знакомых, хотя бы 5 человек. Мы можем тут же прямо назначить встречу. Или ты помнишь, как я тебе звонила? Сделай то же самое. И не назначают встречу. Назначают встречу, либо мы едем к ним домой, либо нам спускаются люди в машину, либо они приходят на офис, либо мы идем в кафе. Мне все равно, где проводить встречу. Ее можно проводить везде и без разницы где. Главное правильно продать свой бизнес. Главное правильно продать человека, который сейчас сидит и говорит. И ты говоришь, что ей очень важно, поддержи ее, если вы на самом деле дружите, и тебе важно ее мнение, и ты ей доверяешь и так далее. Да, то есть ясно, как работаешь по бизнесу, по теплому рынку. Это мой самый любимый метод, я его очень сильно люблю, и от него отходить не хочу. Куда бы я от него не отошла, я все равно к нему возвращаюсь. Мероприятия. Мы проводим бизнес-семинары, на которых у нас нет теперь розыгрышев. Мы не приглашаем звезд, мы не приглашаем певцов, мы приглашаем золотых, бриллиантовых и просто директоров, которых продаем круче, чем любую звезду, которая есть. Потому что люди, когда приходят на концерт, да, люди, когда приходят на шоу, мы от них ждем отдачи, что сейчас они зарегистрируются, они будут строить бизнес, а мы же их приглашали на шоу. Ну вот и получаете шоу. Поэтому я приглашаю на спикеров, которых к себе приглашаю, и продаю
они успешны. Я продаю их так, что вы можете зарабатывать деньги, если вы их послушаете, что у вас жизнь может измениться в лучшую сторону, потому что это успешные люди. Понимаете, мы научились продавать спикеров, которых к себе приглашаем. Вот, поэтому бизнес-семинары проходят только в бизнес-ключе. У нас сейчас, вот я с вами поделюсь, буквально неделю назад перед отъездом в Литву, мы провели с командой шикарное мероприятие «Ужин в стиле wellness». Я не загрузила фотографии, потому что как-то вот не успевала, и оно все, я думала, мы быстро сделаем, и я войду, а оно вот не входилось, и я отдала презентацию, которая была. Ужин в стиле wellness, что он из себя подразумевал? Я когда ездила на ТОП-15, нас кормили в обед wellness, был суп wellness, 2 сортов, да, были коктейли всех сортов с ягодами, без ягод, на соке, на кефире, на воде, на молоке. А к супу был натертый сыр, зелень, петрушка, укроп, были сухарики, виноград, яблоки и так далее. И вот когда мы покушали, через 2 часа я поняла, насколько мне легко вообще, я кушать не хочу, да, там. И вот мне было очень легко сразу. Я приехала, поделилась своей командой, говорю, давайте сделаем на весь город это. И вот мы приглашали консультантов вместе с их гостями. Гости проходили бесплатно, консультанты платили. Чтобы вы понимали, мы делали это в ресторане. Это было настолько здорово. Первый час мы прочитали полностью лекцию. Мы рассказали, что такое вообще wellness, что он из себя представляет, где белки, углеводы, жиры, для чего это нужно, что делает омега в этой жизни и так далее. Да? Все мы рассказали буквально час. Потом мы показали, как можно брать эту продукцию дешевле, как можно вообще ее взять бесплатно. И в конечном этапе все встаем и пробуем. Больших отзывов я не слышала никогда. И когда обзванивала своих людей, которых я пригласила, у меня 3 регистрации. У меня подписаны на коктейли, на пэки. У кого нет вообще денег, те говорили, Ирочка, мы возьмем хотя бы детям омегу, это же наше здоровье, это же здоровье наших детей. Просто вот мероприятия, они меняют мировоззрение, а самое главное, они сплочают команду. Вот это очень важно. Ну, Александр, переворачивайте, что у нас там дальше. Видите, времени уже много, 11 час, я говорю очень быстро. Но вот это вот награждение нас, как бриллиантовых директоров, это мы на банкете директоров с мужем и с дочкой. Дочь ее тогда поздравляли со званием директора в этом году, а нас с бриллиантами. А нижняя фотография, вот так поздравляли меня с мужем наши лидеры. Мы запускали в небо шарики, мы дарили друг другу медведей, мы радовались, мы веселились. И это очень здорово. Это очень здорово, когда ты работаешь в сплоченной команде, когда ты понимаешь, что все идут в одном направлении. Хочется сказать, что за каждой успешной женщиной стоит женщина, которой вчера не было чего одеть. И это на самом деле очень важно. И иногда нужно это понимать. Знаете, я вспоминаю свою жизнь, когда мне показали банкет директоров, у меня перевернулось все перед глазами, и про Бриллиантова я не то что думать не могла, я и подумать вообще не могла, что это я буду бриллиантовым директором, и еще мой муж будет со мной, полный скептик, который говорил, какой орифлейм, и обувь летала в окне. Понимаете? А ты вспоминаешь, что тебе иногда не было чего одеть, у тебя была одна единственная обувь, которую выбросили, ты ее одел мокрую и пошел. Докажите себе, что вы можете. Докажите себе, что вы лучшие в этой жизни. Докажите себе, что ваши дети достойны большего, чем они получают сегодня. И вы можете это дать, потому что вы лучшие мамы и папы в этой жизни. Александр, переворачиваем следующий слайд. Мы все как карандаши. Каждый рисует свою судьбу. Кто-то ломается, кто-то тупит, а кто-то затачивается и движется вперед. Я вам искренне всем желаю только затачиваться и двигаться вперед. Как бы сейчас вам было нелегко, как бы сейчас вам было тяжело, как бы сейчас у вас что-то не получалось, выработайте свою систему мероприятий, систему награждений, систему поздравлений и систему выхода с своей командой в город, в люди, как мы всегда смеемся. Приглашайте людей, и у вас придут люди, такие как у меня, такие как Гузель, которые готовы меняться сами и помогать своему окружению меняться. Я вам, правда, искренне всем желаю только огромного роста и никогда, никогда, никогда не сдаваться. Всем удачи. Спасибо.